абсолютно уверен, учитывая некоторые обстоятельства и попытки с их стороны загладить те или иные вопросы. Кто пытается сейчас загладить вопросы? Ну, не сейчас, Соловики? а до этого. До, до этого. Это, эта, эта структура. Структура именно УЗЭ? Да. Ну, не УЗ, а департамент коммерческого записи. Потому что все это началось где-то с июля месяца. Первые запросы, первые письма на мои адресы на которые мы прореагировали законным образом и соответственно прореагировали написали жалобы на них в вышестоящие инстанции на каких, на каких представах они вообще вытребуют а, те или иные документы какие-то предъявили нам никаких оснований для тех вопросов которые задавались в их а, первый раз нет а потом когда мы уже поняли что второе письмо они чуть рассели поняли что мы будем писаться а мы начали Я уже понял, что люди могут ожидать все, еще угодно. Честно говоря, я это ждал, Но я не думаю, что таким коварным способом теперь они интерпретируют, что я какой-то могу. Начиналась провокация с июля месяца, а закончилась сейчас. И какой метод выбрали провокации? В принципе, тоже нам объясним, потому что всеми легальными, так сказать, полулегальными способами как-то нас пригнуть к пальцу. Ничего у них не получилось, пошли на беспрецедентное действие. Вы, я была свидетелем, как вы обращались к начальнику полиции Закарпатской с вопросом о том, что ну, подходили к вам какие-то люди, выходили на вас люди да. из этой службы УЗ. Да, ничего за собой не чувствовали. Это первое. Второе, учитывая сам пап этих выходов, для нас омерзительно. Но ну, какие-то моменты, ну, какие-то проверки по вас проходили у них, да? Однозначно, постоянно. То есть завтрак. они не зря пришли к вам, конечно.